Украину, я, державу. Я, я украинский, не, не понимаю. Только, э, вы... Сербия поддерживает Украину как неделимую, не, не, не делимую, независимую, они, хотят соборную. Они хотят быть они потому что наш президент, он э, любит Путина. но, так, но... Мы да, сейчас я слышала об этом, что но ваш оп... президент да, но оппозиции Нет, и они теперь оппозиция. Вы в оппозиции? Да, я из Черногории, я тоже, только, только живу в Сербии. Я и... знаю, что ваш президент действительно под, под, поддерживает Путина. Да, да, знаю. Купим его за гроши. На международной арене это передел власти и передел сфер влияния. Украина как жертва между Штатами и Россией. Мы просто мальчики для питья Если, если мы не будем защищать свою Украину, мы не будем бороться за коррупцию в Украине, э, нас, конечно, наведят и мы будем под Россией, как 370 лет были, 380 лет были под и гнётом Украины, которая нас заливала кровью, наших детей голодомором, убийствами, репрессиями, нас гнобили и убивали эти... Э, это Московия. Вы, вы хотите слышать по поводу сейчас Генштаб, что вы говорите? Генштаб. Генштаб, э, в основном у Генштабе и у Министерства обороны Украины остались ФСБшники России, которые еще посадил Янукович вместе с Кучмой, И сейчас они уничтожают украинский народ. Сейчас доб называют добровольные, добровольческие отряды, организуют, они вводят военные положения. И этим наших детей без э, подготовки бросают. А наши дети с автоматами должны защищать э, украину ничего тяжелой техники не, не дают большую теж, тяжелую технику отводят Байкад! дают команды генеральный штаб дают команды Ура! отходить сдавать позиции и а, армия э, регулярная армия украины подчиняется командам нашего зрадницкого генерального штаба этим бандюкам подчиняется отводит тяжелую технику и наши дети остаются под минометом под бомбежкой и убивают Вчера очень много погибших было. Эскалаторами зарывают, разрывают могилы, взрывают наших бойцов, взрывают эскалаторами. И объявляют наших детей как без вести пропавших или, или дезертирующихся. Вы понимаете, что происходит? А эти сидят, как сидели, так и будут сидеть. Пока Порошенко не будет защищать Украину, а не свой бизнес, у нас в Украине будет такое делается. Дождется Порошенко, что будет такой же, как Синуковича.